Проблемы регионального кино обсудили режиссеры Чувашии. Они собрались в Национальной библиотеке за круглым столом. История чувашского кинематографа началась 95 лет назад. Именно тогда в регионе появилась Госкиностудия «Чувашкино». Ее возглавил Иоаким Максимов-Кошкинский. Национальные картины имели успех и за рубежом. Некоторые оценили даже в Голливуде. Но организация просуществовала недолго, всего 5 лет. В 2017 году энтузиасты решили возродить былую славу. По словам председателя Союза кинематографистов Чувашии Олега Цыпленкова, за 5 лет было создано больше 100 документальных и художественных фильмов. И это несмотря на то, что трудовой ресурс был ограниченным. Всего 4 штатных единицы. Сейчас отдел киностудии передали в ведение национальной телерадиокомпании. В соседних регионах, по словам Олега Цыпленкова, на развитие национального кино направляются немалые деньги. К примеру, в Башкирии из регионального бюджета ежегодно выделяют по 40-50 миллионов рублей на съемки кинокартин. А у нас даже всечувашский кинофестиваль «Азам», посетовал руководитель Союза кинематографистов Чувашии, проводят на пожертвования благотворителей. Тем не менее, количество желающих снимать кино в регионе не убавляется. Во время круглого стола представили и новых членов регионального союза. Среди них и наш коллега Алексей Енейкин. Всего в составе организации на сегодняшний день числится 15 человек.